Я вам прочту стихотворение «Победа», которое посвящается юбилейному Дню Победы. В нашей семье многие воевали, и дядя Саша Клобуков не вернулся с войны. Я, видите, волнуюсь. И в честь его назвали меня Сашей. Победа. Далекий, страшный, 41-й, сухие слезы матерей, струной натянутые нервы и вакханалия смертей, земля, казалось, расступилась, застыла в ужасе страна, замолкли птицы, солнце скрылось, когда нагрянула война. Длиннющий путь в 4 года, лишений страшных и невзгод, всего советского народа, дорога, 45-й год. Порой немыслимые беды, где жизнь и смерть напополам, шли по пятам, кровавым следом, по деревням и городам. Но что должно было, случилось. Пришел тогда таки победный год. Весенним цветом распустилась победа, выдюжил народ. Весна, природа ликовала, и с ней вместе вся страна. Казалось, все вокруг кричало. Победа, кончилась война. Вздохнули радостно народы. Жить стало легче, отлегло. Забылись те лихие годы, ведь столько времени прошло. Как говорят, мол, время лечит, кого-то лечит, Бог-то с ним. К чему торжественные речи? Давайте лучше помолчим. Помянем всех геройски павших, отдельно тех или иных, а также без вести пропавших и не вернувшихся с войны. Спасибо вам, отцы и деды, поклон нижайшим матерям. Билет на праздник День Победы вы оплатили жизнью нам.